Намасте, друзья, добро пожаловать. Пробуждаясь, героизация, затем быть собой, наслаждаться собой, реализовать себя, свой потенциал, реальность, бытия своей. Делаем глубокий вдох. Плавно, нежно выдох. Еще глубокий вдох. Плавно, нежно выдох. И еще вдох. Складываем ручки на мосты и отправиться в собственную жизнь, наслаждаться собой, знать себя на всех уровнях бытия. Как сам Бог, сама реальность, сама истина, само бытие, сама самость, сама это. Плавно, нежно разложим ручки по коленкам и плавно переходим на глубокое дыхание. Ощущение, что я есть. Ощущение бытия. Глубокий вдох, выдох. Еще вдох, выдох. На следующем вдохе плавно, нежно, с ровной спинкой. Ощущение себя достаточно, широко, богато. Очень здорово. Велико. Наклоняемся в левую сторону. Вдох, плавно, нежно выравниваемся. Выдох в правую сторону. Вдох, выравниваемся. Выдох, отпускайся, покачивайся влево-вправо, ощущая спинку, бытие, дыхание себя. Вдох, выдох. Вдох, выдох, плавно выравниваемся, продолжаем быть. Еще вдох, выдох. Еще вдох, выдох. Еще вдох, выдох. Еще вдох, выдох. Продолжаем быть. Еще вдох, выдох. Еще вдох, выдох. Еще вдох, выдох. Еще вдох, выдох.
Полный, нижний замочек. Еще вдох, выдох, вдох, выдох. Продолжаем быть. Вдох, выдох, ощущаем себя. За следующим вдохом плавно, нежно ложим ручки себе на плечи. На загиб плавненько разворачиваемся влево. Выдох вправо и продолжаем так. Делаем плавно, нежно, ровно. Еще вдох, плавно, нежно выравниваемся. Продолжаем путь. Еще вдох, выдох, еще вдох, выдох. И на следующем вдохе плавно, нежно переходим на медитацию. Идем ощущение по ножкам, начиная с носочек, пяточек ножек. Ощущаем икры, коленки, бедра, таз. Затылок, макушку, ушки, лицо, затылок, ушки, шейку, сердечную зону плечи, пальчики ручек, ладони, кисти, ногти, ручки целиком, затылок, макушку, ушки, еще раз. Пальчики ручек, ладони, кисти, локти, ручки целиком, животик, поясницу, сердечную зону, спинку, плечи. Делаем глубокий вдох, ощущаем тело целиком. Выдох плавно, нежно, ощущение отпускаем. Вдох тела целиком. Выдох плавно, ощущение отпускаем. Вдох тела целиком. Выдох плавно, нежно, ощущение отпускаем. Вдох тела еще раз плавно, целиком. Выдох плавно, нежно, ощущение отпускаем. На следующем вдохе приходим на широкое ощущение себя, истины Бога, реальности, бытия, самости своего Я. И пребываем так в этой широте необъемлющей себя. Хорошего дня, бытия, пребывайте так, наслаждайтесь собой. И короткое введение в курс медитации пробуждает в природе истинного Я. Даже возможность быть так, реализовать себя в таком качестве бытия, в таком уровне,
Проявляй себя, знай себя. Обнимаю вас, люблю вас. Для благодарности можете отправить, что желаете. Какую сумму денег на карту. Она будет на видео в описании. Приходите на курс. Обнимаю вас, приглашаю. Наслаждайтесь собой, пребывайте. Знайте себя как Бога, как реальность, как то, что вездесущ, как то, что основа всего, как то, что красота, как то, что истина, как то, что ваша реальность. Реализуйте себя, познайте себя, будьте собой. Обнимаюсь на мосты, ваша дорожка, ваша я. Люблю вас, до встречи.